Закуривай, ребята. Сейчас будет весело. У вас два миномета. Четыре? Четырьмя будете бить? Да нет, 120 мин, блин. А калибр? 125. Отлично. Мой любимый размерчик. Конечно. Одна земля, гербы, гимны, есть за что бороться. И есть силы, вера одна, духом мы едины. Это значит, что мы непобедимы. Да, да, залп. Залп, блин. Красиво идем по ближним позициям, от правой зеленки начали, вообще очень душевно. Как раз по гнезду. А найди-то, знаешь, что за гнездо это самое? Они забегали там. Они сами свои растяжки сорвали. Да, понял, да? У них же растяжки эти, да, вот сигнальные. Сигнали, я знаю. Да, вот они их, блядь. Как у них что-то желание отвечать пропало. Вот сейчас будет и залпа. На земля, гербы, гимны, есть за что бороться. И есть силы, вера одна, духом мы едины. Это значит, что мы непобедимы. Традиции славян, древние фрески, пики культуры на каждом временном отрезке. Пытливые умы, купол небесный, стоять до победы, как Пересвет и Невский. Эти головы кудрявые, детские, на каждого Шекспира здесь есть Достоевский. На земле нашей есть кого славить, но мало гордиться, нужно соответствовать. То есть быть под стать, быстрее, глубже мыслить, четко действовать. В противодействии русская закалка, мы ставим сверхцели и держим осанку. Нас подчуют ложью и ядом, порядок Запада не что иное, как блокада. Слащавые ораторы, но лучше не станет, все, что есть у нас мы и те, кто за нами. Одна земля, гербы, гимны, есть за что бороться. И есть силы, вера одна, духом мы едины. Это значит, что мы непобедимы. Одна земля, гербы, гимны, есть силы, вера одна, духом мы едины. Это значит, что мы непобедимы. Эти сугробы насквозь прошиты подковами. Войной идешь, помни про Попадалова Куликова. Каково будет вырвать наши основы? Рать морозная за частоколом сосновым. Звезды над полем, путь дорога дальняя. Через века я слежу за звоном наковальни. Слышу прадеда, крест гордо неси. Не перевелись еще славные мужи на Руси. Если вражина попрет в очередной раз, увижу ли я в лесу тысячи яростных глаз? Станет ли парень раненый, обессиленный, с брюхом разорванным рычать приду? За Россию! Можем ли все одну молитву произнести? Встать рядом вместе, в землю родную врасти, пока грехи не сгрызли каждого, как дикие звери. Истинно верю в родину, брат, и буду верить. Одна земля, одна, гербы и гимны, есть за что бороться. И есть силы, вера одна, одна, духом мы едины. Это значит, что мы непобедимы. Одна земля, одна, гербы и гимны, есть за что бороться. И есть силы, вера одна, одна, духом мы едины. Это значит, что мы непобедимы. Во-во-во-во, смотри, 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 да, справа. Класс. Смотри справа, как он лег, да, блядь. Да-да-да. Вообще чудесно. Так, а на военкомате никто там не пострадал? Не, никто. В больнице стекла повылетали. Они только больницы не имели. Ага. Полями наш. Ага. Давайте между своими там нам, да? Да, да, да. Я не понимаю. Открывайся, я забеспокоюсь. Тут я тут, вон они летят. Так. О, почти по окопу. Отлично, справа кромка зеленки. Да, да, да. И вот, и по-моему там вперед она ушла. Да, да, это хорошо. И то тоже хорошо. Кромка зеленки тоже замечательно. Кромка и сотки. Кромка сотки. Там. И та кромка. Ага.
там дальше упала еще. Угу. Упал тоже хорошо. Да, да, да. Слева, да. Слева горит, блин. Справа горит. Справа горит, слева горит, блин. От сопки что-то горит, блин. От сопки что-то горит. И там что-то горит. И везде все справа горит. Справа еще последний. Так они еще не закончили, подожди. А, вон горит, смотри, вон черный дым пошел. Вижу, вижу, вижу. Черный дым, видишь, да? Да, вижу. Ох, красавцы. Ты ж, блядь, там что-то взорвалось, блядь. Ой, красавцы, блядь, так точно, снайпера. На земля, гербы, гимны, есть за что бороться, и есть силы.